ВО сняла своих кандидатов и уступили место партии «Удар». Это решение, что касается Донецкой области, это было принято политическое решение ради общей победы объединенной оппозиции по всей Украине. Вы знаете, что при переговорах по одному кандидату от объединенной оппозиции Партия «Удар» предложила, чтобы 10 человек от объединенной оппозиции в городе Киеве и Киевской области сняли кандидатуру в пользу «Удара». Нашли компромиссное решение, чтобы оставить более рейтинговых своих кандидатов, и чтобы из 10 9 наши зашли в Верховную Раду, и чтобы больше было депутатов Верховной Рады объединенной оппозиции, 9 мест дали проходных Киеве и Киевской области объединенной оппозиции, а взамен мы отдали 7 мест Луганской и Донецкой области. Было принято политическое решение для всеобщей победы объединенной оппозиции в Украине. Свобода, удар. Под этим, стоит? Под, словом под, решение. под этим стоит, что наших больше кандидатов депутатов по всей Украине от объединенной оппозиции пройдет в Верховный Рад. Точка. Раз. Так почему Это... сам... а сами вы сами давали шансы в миллион я знаю. В Донецкой области другие более слабые остались. А более и более сильные Донецкие тоже нет. остались. Нет, но мы так не думаем. Да. А я думаю, Коваленко, Коваленко Мат Мат Матеченко, пожалуйста. Веселкин, Решетняк. Ну город. единственный мажоритарщик, кандидат депутата, который системно работает два года, у которого на каждый участок есть паспорт, у которого есть команда, которая три года у которой симбиоз Банкивщина. Единственный город это город Горловка. Это система, которая работает два года. Без системы мы здесь не победим. Но... И я думаю, что а, давайте оставим Березин а, дал свою пресс-конференцию, он высказался довольно негативно в сторону оппозиции, в сторону оппозиции. Человек, который идет от оппозиции в душе и в сердце, если это принято решение, он это проглотит. Он дальше пойдет работать, а после выбора все расскажет. Я не хочу никаких обвинений, ничего. То есть я это все выслушал после выбора. Э, те же самые кандидаты, вы смотрите, по Харькову, каких сильных кандидатов Мажинтачка сняли. По Луганску сняли. Ну это что, стратегия партии, я Нет. ничего не понимаю, которым а, не за кого голосовать. Что им ведь? За ударок дать голос, они не доверяют. За партийную Батьківщину. Так не осталось же кандидата по господин. Перечеркните бланк. А, просто есть, по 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 ага. Вы же понимаете, вы задаете вопрос, то есть вы его, как бы видите сверху, а мы его видим снутри. Хороший Березин, большое спасибо. Система нужно было работать. И это не то, что он там слабый. То есть, но есть моменты, которые это практическое решение. Вы Ради качество могу... работы по своим каким-то критериям, которые нам не Не я оценил, Киева цен. А, Киева тебе нужны. Вы не подсказывали. Подсказывал. Подсказывали, То есть то, что вы, в этих четырех округах победят партии региона, вы представляете. Я же говорю, вы, такое вы, впечатление, да? что вы заведомо знаете, что там конкуренты сильные. Поэтому какой смысл вообще оставить? Незаведомо, но я вам объясняю, что Нет. это политическое <реклама> решение. Или у нас проходит мажоритатчиков 60-70 человек проходит мажоритачка. Или у нас проходит мажоритачка 50. Давайте тогда мы бы. По, по, Киеву выставили удары, Батькивщина бы выставили бы. Два кандидата. Соответственно, не пошел бы ни удар, ни, ни, а пошел бы в партия региона. Но это политическая цель, что больше кандидатов депутатов, то есть депутатов от оппозиции, были в Верховной Раде. Это всеукраинское решение. Поверьте мне, что оно очень тяжело принималось. И Березин отблагодарил. Я думаю, что не ни ниже 10% Донецкой области мы получим. Мы... Да. 10 процентов, если мы удержим эти голоса, это победа по всей Украине. Поверьте. Все, спасибо. Вы, вы имеете политические партии? Политические партии. Объединенная, Объединенная оппозиция. Объединенная оппозиция. По мажоритарке, дай бог, и мы будем героями Украины, если у нас придет один мажоритарщик. К чему мы стремимся? В Донецкой области. Это, в середине, да? это реальные шансы. Но человек 6-7 будут вторые. А как вы хотели в Донецкой области? Мы реально рассчитываем. У нас есть 4-5 человек, на которых мы рассчитываем, что они должны выиграть. Я вам говорю, что 5 человек придут вторыми. Это тоже победа.